Доброго дня. Щодня кожен з нас купує ті чи інші товари. Тож вкрай важливо знати, яким чином здійснюється захист своїх інтересів. Сьогодні докладно про це поговоримо з начальником відділу захисту прав споживачів апарату міськради і виконкому Ніною Савенко. Доброго дня, Ніно Валерійовно! Доброго дня. спершу зупинимось на правах, котрі мають усі без винятку споживачі законом о защиті прав потребітелі закріплені права. по защите своих прав и интересов. И потребители, которые на территории Украины приобретают товары или заказывают услуги имеют право на полную доступную своевременную информацию о субъекте предпринимательской деятельности, то есть о продавце продукции, об исполнителе услуг, а также непосредственно полную доступную информацию о самой продукции. Имеют право на качественную и безопасную продукцию, на надлежащий уровень обслуживания, возмещение убытков, принесенные некачественной продукцией или фальсифицированной продукцией, а также право быть услышанным услышанным в первую очередь субъектами предпринимательской деятельности, а также контролирующими органами в пределах своих полномочий. И мы рекомендуем всем нашим потребителям, чтобы они обязательно ознакомились с нормами законодательства о защите прав потребителей, умели ними пользоваться и отстаивать самостоятельно свои права. Давайте більш детально розглянемо, як втілюється у життя найпоширеніші вимоги споживачів, наприклад, право вибору продукції, право повернення коштів за товар або неналежної якості, або обмін товару, порядок розрахунків споживачем. Право вибору продукції завісить исключительно за потребителем. Потребитель приймає рішення, у кого приобретати товар, де приобретати товар, і в магазині, і на ринку, і в інтернет-магазині. И э, не обязательно приобретать товары там, где э, не предоставлена информация, как мы уже говорим, о субъекте предпринимательской деятельности, о продукции, где продается не свежий товар, или истек срок годности на данный товар, или не выдаются расчетные документы, или не поверены весы, контрольные и весы, по которым отпускаются, э, продов отпускаются продовольственные продукты. Поэтому здесь уже определяется сам конкретно потребитель, где приобретать и у кого приобретать. И нужно прежде чем приобретать продукцию, заключать договора, нужно ознакомиться со многими, э, так сказать, и фирмами, субъектами предпринимательской деятельности, и только после этого принимать какое-то решение. Почему это важно? Поскольку на сегодня все контролирующие органы, которые имеют право осуществлять проверки у субъектов предпринимательской деятельности, это санитарная служба ведь... Служба, Ветеринарная служба, инспекция по защите прав потребителей, как раз именно эти службы, которые имеют право проверять, проверяют сегодня только исключительно по разрешению кабинета министров, в том числе э, проверки по заявлениям наших потребителей. Это включительно будет по июнь месяц, поэтому надо быть внимательным, осторожным и не дать себя обмануть э, нечестными предпринимателями. Основным доказом при вирішенні проблемних питань залишається розрахунковий документ. Це чек, квитанція або договір. Які поради щодо цього документа ви можете дати? Принципиально важно знать, для того, чтобы защитить свои права в дальнейшем, если возникнут какие-то неприятности, нужно иметь документ, подтверждающий факт покупки или договор, который подтверждает заключение на работы услуги различного характера. И поэтому, с одной стороны, субъекты предпринимательской деятельности должны в обязательном порядке выдавать расчетные документы, а в свою очередь потребитель должен потребовать, чтобы ему выдали этот документ. Расчетный документ, он установлен в установленной форме, есть определенные реквизиты должны быть в этом документе, это чеки, ликвитанция, и должно быть наименование субъекта предпринимательской деятельности, наименование товара, количество или вес продукции, дата реализации данного товара. Законом о защите прав потребителей предусмотрено что рассматриваются обращения потребителей только в том случае, если будет документ, подтверждающий факт приобретения продукции. И э, хотелось бы сказать, что э, многие субъекты предпринимательской деятельности работают с регистраторами расчетных операций, кассовыми аппаратами. Если согласно закону о регистраторах расчетных операций предприниматель освобожден, от кассовых аппаратов, то в обязательном порядке он должен выдать все равно документ расчетный, например, чек товарный, выписанный от руки. И нагадайте, пожалуйста, что и на рынках также треба вимагати розрахунковий документ. Обязательно все субъекты предпринимательской деятельности, в том числе на рынке, должны выдать расчетный документ. На рынке в чеке должно быть предусмотрено и наименование продавца или субъекта предпринимательской деятельности, наименование ряда, места продавца, а также наименование тоже товара и количество и дата продажи. И, кстати, если товары приобретаются в интернет-магазинах, тоже обязательно должны быть расчетные документы. В закон о регистраторах расчетных операций в сфере торговли ресторанного хозяйства и услуг внесены уже в этом году изменения, что если приобретается товар на расстоянии, это интернет-магазины, обязательно нужно выдать тоже расчетный документ. Здесь, если вдруг предприниматель не выдает расчетный документ, то лучше, конечно, избежать покупки в этой торговой точке, приобрести там где выдается этот документ к сожалению вот я уже сказала что существует мораторий на проверки и за инспекцией по защите прав потребителей закреплено право делать контрольные закупки если контрольная закупка выполнена и не выдан чек, составлялись определенные документы и было наказание на субъекта предпринимательской деятельности, то на сегодня, вот в связи с существующим, опять-таки я напоминаю, мораторием на проверки, надо быть очень осторожным и внимательным. Нина Валерьевна, а в каких выпадках повертаются гроши за товар? Здесь несколько вариантов. Ну, первый это то, что если в товаре выявлен существенный недостаток, который возник по вине производителя и подтвержденный заключением авторизованного сервисного центра или независимой экспертизы, в этом случае можно требовать расторжения договора и возврат денег или замену на другой качественный товар по выбору покупателя. Также, если не предоставлено э, своей временная информация о продукции и эту продукцию невозможно использовать по назначению нет тех потребительских свойств на которые рассчитывал покупатель поэтому здесь право покупателя затребовать эту информацию у субъекта предпринимательской деятельности и если в течение месяца эта информация не будет предоставлена можно требовать расторжения договора также расторжение договора можно требовать при условии если например приобретен товар и при его доставке при передаче выявлены какие-то недостатки в товаре в этом случае составляется акт приема передачи и именно в этот момент можно требовать замену товара или расторжение договора и по 9 статье мы также можем воспользоваться если товар не подошел по каким-то причинам по форме по размеру например то здесь покупатель имеет право потребовать расторжение договора но есть определенные условие только в течение 14 дней, и если более длительный срок не продлен продавцом, и если товар не использовался, сохранены внешний товарный вид, расчетный документ, есть упаковка. Здесь можно также потребовать расторжение договора и возврат денег, но при условии, если этот товар не в перечне товаров которые не подлежат обмену как качественные на качественные согласно постановлению кабинета министров от 19 марта 1994 года номер 172 в этом перечне у нас есть продукты питания лекарства есть книги, журналы, затем косметика, парфюмерия, золотые украшения, изделия, которые идут на метраж, это ткани, строительные материалы. Это не подлежит обмену как качественное. То, что не входит в этот перечень, можно требовать замены и возврат. Это и бытовая техника, и обуви, верхняя одежда и так далее. И и еще, конечно, существует закон совести у субъектов предпринимательской деятельности, поскольку есть много положительных примеров когда э, товар приобретен но в течение одного-двух дней он выходит со строя и для того чтобы сохранить имидж данного э, предприятия магазина многие предприниматели идут навстречу и делают или обмен товара или возвращают деньги хотя конечно по законодательству это уже будет ремонт в течение гарантийного срока даже если после приобретения товара прошло э, и два часа и сутки то это уже вступает в силу норма закона, ремонт и бесплатный ремонт, который гарантирует производитель на данную продукцию. А у каких термин споживачеви мают повернуты гроши, та у якому размере? Деньги возвращаются в момент обращения с соответствующими требованиями по возврату денег. Ну, при наличии, как я уже сказала, если есть, например, заключение сервисного центра или независимой палаты, в день обращения. Но... Если в этот момент по какой-то причине нет денег в кассе, то закон говорит нам, что можно договориться продавцу, субъекту предпринимательской деятельности и покупателю по договоренности сторон, но не больше 7 дней. И хотелось бы сказать, вот тоже задают вопросы, в каком размере возвращаются, да, вот сумма возврата должна быть за некачественный товар. То нормами законодательства предусмотрено, что если на момент обращения увеличена стоимость товара, и мы видим этот товар на витрине, на полочках магазина, и он аналогичный, и модель, и артикул, и, и все, ну, полностью, так сказать, характеристики идентичны, то в данном случае... Мы можем э, требовать обмен товара э, без доплат, как некачественный, на качественный, или же возврат э, денег, но по той стоимости, которая предусмотрена на день обращения. То есть, если цена увеличена то, образно говорим, например, приобретен телевизор полгода назад за 1000 гривен, а на сегодня его стоимость аналогичного э, товара э, 2000, то должны покупателю вернуть на день обращения 2000 гривен. Если стоимость уменьшена, то должны вернуть по закупочной стоимости товара, но ни в коем случае не меньше. Есть некоторые э, предприниматели, э, это уже признак нечестной предпринимательской деятельности, когда говорят, ты уже товаром попользовался, мобильным телефоном, поэтому мы э, отминусуем 300 гривен и вернем тебе там, например, эту сумму, то это, конечно, уже неправомерно, это нарушение закона о защите прав потребителей. У нас на сегодня поступают обращения граждан, что в магазине нет аналогичного товара на этот момент. Э, поэтому здесь такие рекомендации, как вариант, можно обратиться к производителю с данным вопросом по обмену товара или возврату денежных средств, или же, конечно, Якщо і производитель, і продавець отказал в этих требованиях, то вже можна решить, имеет право потребитель разрешить розрішити вопрос в судебном порядке при соответствующих доказательствах і свидетелях. Це щодо товарів. А в яких випадках повертаються гроші за роботи чи послуги? Практически аналогичная система, это тоже, когда не предоставляется и полная доступная информация, и если выявлен существенный недостаток, который возник по вине исполнителя услуги и подтвержденный, например, заключением независимой экспертизы, в частности, например, у нас металлопластиковые окна, если выявляется недостаток, то существует у нас независимая экспертиза в городе, торгово-промышленная палата на Постышево-1, и всегда можно организовать эту экспертизу и определять, причина потери качества товара есть такое заключение можно расторгнуть договор и требовать возврат денег или чтобы эту работу переделали выполнили или заново то есть вот такой пункт и также если например по какой то причине исполнитель услуг выполняет дополнительные какие то работы не предусмотренные договором и требует доплатить деньги то, конечно, в этом случае, если нет письменного согласия, то здесь можно также требовать расторжения договора и возврата денежных средств. Ну и еще такой вопрос. Вот если, например, в договоре определен срок выполнения заказа, а он нарушен и не выполнен, или настолько медленно он выполняется, что его уже невозможно выполнить в назначенные сроки по договору, то в данной ситуации можно также расторгнуть договор. Но есть примечание в законе, что если работа выполнена на 70% в объеме на 70%, то расторгнуть договор можно только на те оставшиеся 30% невыполненной работы. Поясніть, будь ласка, у яких випадках можна відкликати згоду на укладення кредитного договору та вимагати повернення внесених у банк коштів? Це дуже хороший питання, оскільки на сьогодні багато наші громадяни-потребителі, заключаючи кредитні договори, невнимательно вичитують умови договору. І тут е, вот е, хороший пункт, предусмотрений нормою закону о защиті прав потребителів, стаття 11, можна відповідати згодом на заключение кредитного договора. В этом случае мы имеем право в течение 14 дней обратиться в финансовую организацию с письменным заявлением без пояснения какой-либо причины о расторжении кредитного договора. И на практике мы сталкиваемся, что нет проблемы вот в наших супермаркетах, если приобретается товар, заключается кредитный договор, дома вычитали, что не устраивает какая-то, например, годовая там кредитная ставка, то в этой ситуации можно действительно расторгнуть, как я уже сказала, и договор в течение 14 дней кредитный и в то же время расторгнуть э, договор с магазином на приобретение, например, бытовой техники. Тоже мы имеем право в течение 14 дней расторгнуть. Проблемы здесь у нас не было, всегда навстречу супермаркеты э, навстречу шли. Единственное, что хотелось вот еще отметить на практике, у нас были такие обращения от жителей города с жалобой на э, фирмы, которые оказывают услуги косметические. В данном случае э, поступает на э, телефонные мобильные поступают звонки на мобильные телефоны и предлагают фирмы воспользоваться бесплатной спа-процедурой. И после этой процедуры, кстати, в приглашении в телефонном режиме еще просят, чтобы с собой захватили паспорт и идентификационный код. И когда эта процедура уже потребитель проходит эту процедуру, то оказывается, что у него заключен кредитный договор на определенную сумму, довольно-таки большую, и ему дают чемоданчик кейс э, с небольшим количеством косметических наборов, там, например, 10 или 12 штук, и, э, прочитав договор, получив этот чемоданчик с косметикой, э, потребители, конечно, на следующий день уже в шоке и обращаются к нам с просьбой, чтобы э, разорвать договор и э, с этой фирмой по, косметическим, этим, э, по косметической продукции, и с банком. То на практике с банком проблемы нет можно разорвать в течение 14 дней но что касается косметической продукции то здесь внимание согласно постановлению кабинета министров 172 от 19 марта 1994 года косметика и парфюмерия не подлежит обмену как качественная на качественное и не подлежит возврату но в этой ситуации мы хотели бы порекомендовать нашим э, телезрителям чтобы они обратили внимание а предоставлено ли полное доступная своевременная информация об этой продукции и если она недостаточно нет сопроводительных документов нет документов подтверждающих качество безопасности этой продукции и если не соответствует маркировка тем нормам которые предусмотрены правилам непродовольственных товарам то здесь можно использовать этот пункт пункт и предъявлять уже претензии э, к фирме которая продала реализовала данную продукцию и отстаивать свои права но здесь уже придется отстаивать. Нужно сначала обратиться письменно, это первый шаг к предпринимателю с заявлением и, и э, соответствующими требованиями по расторжению договора, а второй шаг это уже будет судебный процесс. Поэтому опять-таки мы говорим, что нужно быть очень-очень внимательными. Когда мы расторгаем кредитный договор, вместе с заявлением мы должны вернуть кредитные средства, полученные, э, например, на продукцию. И в данном случае потребитель может вернуть наличными в банк, а уже... Вопрос именно, с, ну, как с косметической фирмой, то здесь уже сложности получаться получаются будут и. При расторжении кредитного договора потребитель не должен уплачивать какие-либо расходы комиссионные, страховки, а только оплатить проценты за пользование кредитом, который предусмотрен в договоре с момента получения денежных средств и на момент их возврата. Есть такое примечание, что этот отзыв кредитного договора не касается потребительских кредитов, обеспеченных ипотекой, потребительских кредитов, полученных на приобретение жилья и потребительских кредитов, которые предоставлены на покупку услуги и которая уже выполнена в течение этих 14 дней скажите, пожалуйста, чем можно разорвать розірвати договор, у разі не згоди с ценой на пропоновану продукцию? Есть такие действительно у нас обращения в отдел по защите прав потребителей, когда приобретают, например, бытовую технику, холодильники, телевизоры, или заключают договора на установку металлопластиковых окон, изготовление мебели и не согласны с той ценой, которая уже оговорена и приобретена продукция, оговорена в чеке или в договоре то в этой ситуации вот, даем такие разъяснения, что на сегодня у нас в Украине существуют согласно закону о ценах и ценообразовании цены свободные и цены, которые регулируются государством. И в данном случае на товары непродовольственные, устанавливают цены субъекты предпринимательской деятельности самостоятельно, поскольку эти цены свободные. Поэтому прежде чем приобрести товар, конечно, надо обойти многие, советуем некоторые там многие магазины или фирмы и посмотреть все-таки какая цена в каждом магазине. Здесь маленький нюанс, мы можем сделать обмен по девятой статье, но использовав, что он нам не подошел и по цене, и по какой-то еще другой причине, товар не использовался. Как на бытовую технику можно воспользоваться еще этим правом. Но если заключен договор, то здесь намного-намного сложнее. Поскольку эта свободная цена, которая предлагается субъектам предпринимательской деятельности, исполнителям услуг, она в договоре оговаривается по договоренности сторон. И если она уже определена, и свою подпись поставил заказчик, то значит он дал согласие на эту цену. Нельзя, конечно, чтобы эта цена увеличивалась, если уже выполнена эта услуга. Менять нельзя субъекту предпринимательской деятельности. Вот такие советы в этом плане. То есть увеличение цены не дает возможности расторгнуть данный договор. Его нужно выполнять. А чи має право виконавець послуги збільшити вартість робіт після укладення договору або ж виконати додаткові роботи без згоди замовника? В обов'язковому порядку потрібно отримати або покупателя, або заказчика услуг отримати об'язательно письменне згласія, якщо така необхідність вікла і в процесі виконання роботи увеличилась стоїмость на матеріали або стоїмості роботи. то в обязательном порядке нужно уведомить субъекту предпринимательской деятельности заказчика. Если заказчик не дает своего согласия, он вправе требовать расторжения договора и возврата денежных средств. Единственное, что вот маленькая рекомендация, на сегодня мы видим, что многие субъекты предпринимательской деятельности, исполнители услуг, предусматривают в своих договорах такие условия, что цена может быть увеличена на заказ в пределах, например, например, до 50%, так как будут увеличены цены производителя. И здесь опять-таки, если дает согласие заказчик на эти условия и ставит подпись, то уже он должен выполнить те условия, которые ему предложил субъект предпринимательской деятельности. Надо быть очень внимательным, вычитывать внимательно эти договора, прежде чем ставить подпись и оплачивать денежные средства. Скажите, будь ласка, чи поширюються нормы закону на проведение распродажи в татовареде с нишками? Есть э, нормы законодательства защиты прав потребителей и закона о рекламе, что реклама о скидках и распродаже должна нести такую информацию. Место проведения этой акции, начало и окончание скидок цен на продукцию или распродажу, а также соотношение размера скидок цены к предыдущей цене реализации товара. То есть эти условия должны обязательно соблюдаться. И если эти условия предоставлены нашему покупателю, то, конечно, они должны быть. Торговые точки должны быть обеспечены этим товаром. Является нарушением, если, например, реклама есть а на полочке мы видим, что товара данного уже нет. Или, например, есть ценник, а товара тоже нет. Мы видим в некоторых супермаркетах, когда висит объявление «скидка на отдельный товар», но под этой скидкой подразумевается наименьшая цена на товар, но никак не скидка, поскольку нарушаются предпринимателями именно нормы данного законодательства по понятиям «скидка» и «распродажа». І нагадайте, будь ласка, чи має право споживач вимагати документи, котрі підтверджують якість та безпечність товару, а також перевіряти вагу відпущеного йому товару? Обов'язково. право це закріплено за нашим потребителем. И я акцентирую внимание, что этим правом наделен покупатель. Статья 15 и 17 Закона о защите прав потребителей. Эти документы покупатель имеет потребовать до приобретения товара, например, документы, подтверждающие качество и безопасность продукции. Это могут быть и сертификаты, это могут быть заключения государственной санитарно-эпидемиологической экспертизы или другие документы, подтверждающие качество и безопасность. Мы рекомендуем ознакомиться до приобретения товара. И точно так же потребитель имеет право потребовать и о цене на продукцию информацию, о которой мы говорили, и точно так же потребовать, чтобы были предоставлены контрольно-измерительные приборы. Это контрольные весы. Они должны быть обеспечены в торговых точках в обязательном порядке, где покупатель имеет право проверить вес отпущенного товара. И э, почему я акцентирую до приобретения товара? Поскольку бывают случаи на практике, когда не предоставлены сопроводительные какие-то документы к товару бытовой, например, техники. И когда мы уже рассматриваем этот вопрос, есть обращение покупателя с жалобой на субъекта предпринимательской деятельности, субъект отвечает, мы при передаче товара все документы предоставили. Это уже вина покупателя, по всей вероятности он их потерял. Поэтому здесь надо быть внимательным и опять-таки при приеме передачи товара проверять все сопроводительные документы, чтобы были и инструкция по эксплуатации на государственном языке изложена и чтобы были правильно заполнены гарантийные талоны соответствующими отметками которые дают в дальнейшем право обратиться уже в сервисные центры по ремонту, например, бытовой техники. Что касается продуктов питания, то в обязательном порядке, если покупатель выявил некачественный продукт или срок годности вышел, в обязательном порядке должны вернуть денежные средства или заменить на качественный товар в обязательном порядке. Но опять-таки акцентирую внимание, продукты питания не меняются как качественное на качественное. Поэтому если, например, здесь внимание социальным нашим работникам, если просит, например, человек преклонного возраста скупиться в магазине и где-то в чем-то ошибся, например, какую-то ошибочку сделал социальный работник или другая причина, то, конечно, уже продукты питания не меняются как качественное на качественное. Точно так же, как лекарства. Поэтому, покупая лекарства, нужно обязательно смотреть, в каком количестве, наименование товара и в каком количестве это все приобрел согласно чека покупатель. Нина Новалири, но у українці винутнуть питання, щодо їхніх споживчих прав, куди їм краще звернутися? Можно получить консультацию и в телефонном режиме, это 493-04-76. Также в приемные дни, понедельник, четверг, в Центре муниципальных услуг города Кривого Рога, площадь Советская 1, работает окошко, по защите прав потребителей, и всегда мы можем предоставить консультацию и как для потребителей, и так и для субъектов предпринимательской деятельности. Органы местного самоуправления проверки не проводят. Но в данном случае разъяснить нормы законодательства и одной и второй стороне мы сможем, потому что работают профессиональные у нас консультанты по вопросам защиты прав потребителей. Кроме этого, мы также принимаем заявки и и от субъектов предпринимательской деятельности, и от потребителей, и готовы всегда выйти навстречу, выехать на объект и по месту жительства, и по месту работы, и по месту учебы, и рассказать о нормах законодательства, и проконсультировать по тому или иному вопросу проблемному, который возник у наших потребителей. Приемные дни, понедельник, четверг с 9 до 12 часов. Дякую, Ніна Валерівно. А глядачам я нагадую, що сьогодні гостем студії була начальник відділу з питань захисту прав споживачів апарату міськради та виконкому Ніна Савенко. Одяг ведучих від магазину стильного одягу Твіст.